Мой Искупитель, я с тобой на «ты». Ты для меня родней, дороже всех и ближе. К тебе мои желания и мечты, в тебе я смысл существования вижу. Ты надо мной в небесной бирюзе, в порыве ветра, свежим, духовитом, и в сочной виноградной ты лозе, которой я всей сущностью привита. Не ты ли к ней сам Господь меня привил, явив ко мне свою святую милость? Не ты ль благословением оросил? Не ты ль даешь духовные мне силы? Поддержка при подъеме ты крутом в небесный дом сияющей отчизны. Какой измерить мерою все то, что ты даешь и при земной мне жизни? И на каких же взвесить мне весах ту тяжесть и то зло моей греховной ноши, что ты вознес на дерево смерти сам, что в бездну ада не была я брошена? И в мыслях даже не могу представить я весь ужас и всю боль твоих страданий, что претерпел Христос ты за меня, чтоб даровать мне счастье оправдания. Ты подарил надежду мне, мой Бог, на то, что после этой жизни серой пойду к тебе в твой золотой чертог, а главное, ты даровал мне веру. Молю, во мне ее ты, Боже, утверди, чтоб ей расти и крепнуть ежечасно, ведь только верой можем угодить тебе, Господь, и с этим я согласна.